привет! Сегодня будет опять видео, ну как бы это уже третье видео за день, двухминутное точнее. Сейчас я буду вам рассказывать про кулик. Только на территории России существует около 75 видов птиц кулик. Их внешние признаки очень напоминают голубей, но рядом с этим единственным сходством кулик птиц болотная имеет и свои сугубо личные отличительные черты. Относятся эти птиц к разряду околоводных, но не все их виды напрямую и конкретно связаны с водой в полной мере. Не слишком яркие, пернатые как по своему поведению, так и по внешним признакам, имеют одно общее для всех описание, но у каждого их вида есть свое отклонение от нормы. Все виды куликов имеют довольно длинные конечности и такой же клюв. Невозможно найти в природе птицы, с которыми конечностями и клювом относятся к разряду этих пернатых. На этом видео заканчивается. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!